Добавив орхидеи этого, я увеличила количество цветоносов в разы. Если вы до сих пор сомневаетесь, что только с помощью изменения этого можно качественно изменить предстоящее цветение, досмотрите это видео до конца. Будет очень интересно. Привет, друзья! Вы на канале Классика орхидейного жанра. Чуть меньше месяца назад на этом канале вышло видео, которое называлось «Без этого ваши орхидеи пышно не зацветут». В видео я познакомила вас с фаленопсисом, которому были изменены условия содержания и уход, и показала вам два разных цветения – зимнее и летнее, которые были инициированы в разных условиях содержания. Результаты эксперимента показались очень наглядными не только мне, но и зрителям канала. Если вы не смотрели это видео, ссылку на него я, как всегда, оставлю в первом закрепленном комментарии под видео и в описании к нему. В завершении того видео я сказала, что в следующих роликах обязательно покажу вам, как с помощью изменения этого можно не только уменьшить количество цветоносов и общее количество цветов на них, но и увеличить и количество цветоносов, и количество цветов в разы. Сделать это можно независимо от сезона за окном, неважно, какое время года сейчас, зима или лето, всегда можно достичь более качественного, пышного и объемного цветения. Изображение, которое сейчас на ваших экранах, вы видите не случайно, ведь главным героем сегодняшнего рассказа будет выступать фаленопсис мастерпис, который в левом верхнем углу на ваших экранах. Об этом сорте фаленопсиса голландских производителей я уже рассказывала на этом канале. И было это чуть более года назад. Видео вышло 6 сентября 2021 года. Таким образом, мы можем отследить и проанализировать несколько видов цветения. Летнее цветение прошлого года, его вы сейчас видите на своих экранах. Зимнее цветение 2021-2022 года и летнее цветение этого года. Сейчас на ваших экранах летнее цветение прошлого года. Фаленопсис цвел на 2 цветоноса и 10 цветов на них. Яркое, милое, невероятно ароматное цветение, но, к сожалению, пышным его назвать никак нельзя. Давайте посмотрим и оценим, при каких условиях и каком уходе формировались два этих скромных цветоноса. В моем распоряжении окна двух разных ориентаций – северо-восточной и юго-восточной. На северо-восточной стороне присоединенная к комнате лоджия. Огромное окно длиной 4 метра 20 сантиметров. При этом очень узкий подоконник. Ширина подоконника всего 17,5 сантиметров. К подоконнику приставлен широкий и длинный комод. С правой стороны стеллаж, с обеих сторон несколько придвижных столиков. Тем не менее, более 50 орхидей на это пространство не входит. А все дело в том, что орхидеи у меня взрослые, большие и занимают достаточно много места каждая. Поэтому орхидеи у меня не только стоят на подоконнике, комоде, стеллаже, столиках, но и висят, то есть содержатся ампельно. К одной из таких висящих орхидей относится и фаленопсис мастерпис, главный герой сегодняшнего рассказа. На северо-восточной стороне в осенне-зимний период прямых солнечных лучей практически не бывает. И сейчас я говорю о подоконнике. Что говорить о подвесе, который расположен в 1,5 метрах от окна? Компенсирует недостаток солнечного света светильник, который расположен в 20 сантиметрах от листовой массы висящих фаленопсисов.
Мощность светильника 18 Вт, цветовая температура 6500 кельвинов. К днищам корзинок, в которых располагаются фаленопсисы, прикреплен еще один ряд светильников. Почему я рассказываю вам все это так подробно? Для того, чтобы вы поняли, что и сверху, и снизу от нашего героя сегодняшнего рассказа располагаются электрические приборы. А это значит, что полноценно водные процедуры по опрыскиванию этого растения производить не удавалось. Тем не менее, скудное цветение этого фаленопсиса всего на 2 цветоноса меня совершенно не устраивало, и я разбирала всю эту конструкцию и носила фаленопсис на купание в ванную комнату. И только с помощью добавления водных процедур, то есть регулярных купаний этого фаленопсиса в душе и опрыскиваний, мне удалось удвоить количество цветоносов. Вместо 2 летних у меня появилось 4 зимних цветоноса и 24 цветка на них. Цветоносы располагались по кругу, количество цветов было вполне адекватным, и это цветение мне нравилось гораздо больше, нежели прежнее летнее. Часто в комментариях у меня спрашивают, способна ли орхидея на пышное цветение, если она содержится в глубине комнаты. И сейчас вы можете оценить, каким бывает цветение, когда орхидея практически не видит прямых солнечных лучей и содержится в 1,5 метрах от окна. Попутно мы ответим еще на один вопрос: попадает ли вода непосредственно на цветы во время купаний и опрыскиваний растений? Конечно, попадает. Главное, чтобы вода не попадала в колонку или пыльник фаленопсиса, туда, где содержится пыльца. Если вода попадает сверху на цветок или с задней части, ничего страшного от этого не будет. Что было потом? Как говорится, чем дальше в лес, тем больше дров. Исследования продолжались, а я продолжала менять условия содержания этого фаленопсиса и уход за ним. Я просто поменяла орхидеи местами. Я сделала рокировку. Есть в моей коллекции первичный гибрид шиллерианы на Мании Блэк, который цвел зимой на 4 шикарных цветоноса. Такое буйное цветение формировалось как раз-таки на юго-восточной, чрезвычайно солнечной стороне. Когда аватар, а ведь именно так прозвали зрители этот фаленопсис, распустился практически полностью, я забрала его на северо-восточную сторону на подвес, а мастерпис повесила на его место, на юго-восточную сторону. На этом французском окне в пол очень много солнечного света, в том числе невероятное количество прямых солнечных лучей в зимний период. Плюс к этому неограниченное количество регулярных и постоянных опрыскиваний. Изменив условия содержания и добавив орхидеи это, я принялась ждать результат. Тот результат, который я получила в итоге, не мог мне даже присниться. Цветоносы стали появляться буквально отовсюду, и не по одному. Из некоторых пазух листьев появилось сразу по 2 цветоноса. Разве такое бывает, спросите вы? Конечно, бывает. Посмотрите на свои экраны и убедитесь сами. Я отснимала материал очень тщательно. Для тех, кто не знает, я еще раз проговорю, что я не удобряю и не подкармливаю свои орхидеи. Я не использую в уходе за ними ничего химического, ни удобрений, ни стимуляторов, ни активаторов, ни энергенов, ничего. В этом случае я использовала обыкновенную, простую, кипяченую воду.
Такие объемные исследования длиною в год и более я делаю исключительно для вас, для того, чтобы показать вам, что не существует волшебных таблеток, нет ни одного такого удобрения или активатора, который при неблагоприятных условиях позволил бы вашей орхидее зацвести пышно. И наоборот, без всех этих химических составляющих можно получить шикарнейшее цветение, если создать для орхидеи оптимальные и благоприятные условия развития и обеспечить ее должным, правильным и сбалансированным уходом. Добавив количество и изменив качество солнечного света, и увеличив кратность опрыскивания, я получила вот такое летнее цветение 2022 года, которое длится до сих пор. Пожалуй, теперь вот это цветение можно назвать роскошным, объемным, пышным и даже фееричным. На орхидее порядка 10 цветоносов и огромное количество цветов, пересчитать которые мне так и не удалось. Хоть я и пыталась это сделать. А теперь я немного расскажу вам об особенностях этого сорта фаленопсиса и отвечу на некоторые вопросы, которые чаще всего встречаются в комментариях. Фаленопсис мастерпис относится к так называемым кустовым орхидеям. А это значит, что он способен образовывать одну или несколько пристволовых деток. Конкретно взятое растение в моем уходе уже более 3 лет, и за это время у него появилось несколько пристволовых деток. В комментариях под видео у меня часто спрашивают, как их отделять от материнского растения, а я всегда недоумеваю, а зачем это делать? Как говорится, чем бы дитя не тешилось, так и у любителей орхидей. Одни определяют несколько совершенно разных растений в одну групповую посадку, а другие – одно растение, которое предусмотрено для того, чтобы расти кустом, зачем-то делят. И я искренне не понимаю, зачем. Я свой фаленопсис делить на части не собираюсь, то есть деток от материнского растения отделять не буду. Я хочу дождаться, когда все детки вырастут до состояния цветения, и хочу оценить весь потенциал данного сорта. А для этого в летнее время предоставляю этому растению самые лучшие, самые оптимальные условия для быстрого роста и развития. При любой возможности, когда температуры воздуха не являются критическими, то есть не выше 35 градусов Цельсия, мой фаленопсис находится на открытом и прямом солнце. У этого фаленопсиса достаточно специфический и резкий запах, и поэтому насекомые к нему не спешат. Во всяком случае, я не увидела ни одного опылителя, который бы приблизился к данному растению. И поэтому я могу смело оставлять его на открытом балконе, не боясь преждевременного отцветания в результате ложного опыления. Несмотря на цветение, фаленопсис ежедневно и многократно опрыскивается. Напомню, опрыскивание производится теплой кипяченой водой, температура воды на 2-4 градуса выше температуры окружающей среды. Я не отслеживаю, куда попадает вода, и не занимаюсь промакиванием пазух листьев или центра розетки фаленопсиса. В данном случае это просто нереально сделать. Все эти манипуляции приносят свои плоды. Посмотрите на свои экраны. Сейчас вы видите цветонос револьверного типа цветения, который цвел в зимний и весенний период.
В летнем цветении эти цветоносы не участвовали, но в результате моего ухода на кончике каждого из них появляются новые бутоны. А это, в свою очередь, значит, что цветение будет непрерывным и будет продолжаться. Я напомню вам, что такие цветоносы после каждой новой волны цветения обрезать крайне нежелательно. Каждый из этих цветоносов способен процветать неопределенное количество раз. И если вы хотите стать обладателем более пышного, более роскошного и фееричного цветения, некоторое время вам придется потерпеть вот такие голые цветоносы. Если вы не знаете, как отличить обычный цветонос от цветоноса с револьверным типом цветения, просто не обрезайте цветонос. Оставьте его так. Орхидея сама распорядится продлить цветонос, пробудить меристему на нем или отсушить. И только когда цветонос полностью пожелтеет и засохнет, вы можете смело его удалять. Я просто поменяла орхидеи местами, изменив условия их произрастания в рамках одной квартиры. Я всего лишь добавила фаленопсису естественного и прямого солнечного света. И вот такой результат. Конечно, вы можете продолжать содержать свои орхидеи в глубине комнаты на темных и непроветриваемых стеллажах. Это ваш выбор и ваше право. Моя задача показать вам, что бывает, если изменить условия содержания орхидей и подкорректировать уход за ними. И если мне удалось справиться со своей задачей, напишите об этом в комментариях. А я в свою очередь напомню вам, что 17 минут вы провели на канале «Классика орхидейного жанра». И если вам понравилось это видео, если вы захотите вернуться на канал вновь, поставьте, пожалуйста, пальчик вверх под видео, подпишитесь на канал. Если раньше вы этого не сделали, жмите на колокольчик, чтобы первыми получать уведомления о выходе новых видео. И оставайтесь со мной, ведь впереди у нас много интересного.